должны быть благодарны Донецким и Луганским, что Путин свои технологии использовал только там. Вот эта борода еще три года назад была рыжая. Сейчас я часть страны, часть Украины. О чем я могу мечтать? Чтобы война закончилась. Слава Украине! кем был до войны Леонид Краснопольский? Вот мы с тобой же жили в одном городе, и как ты себя ассоциировал, например, с Украиной Виктора Федоровича Януковича? Или позднего Ющенко? Или Украину Кучмы? Никак вообще, да? А сейчас я часть страны, часть Украины. Я сейчас гражданин Украины. Я могу сказать со всей ответственностью. Я за это заплатил. То есть у меня статус гражданина, а не овоща, как раньше. Ну, если э, смотреть на внешние факторы, вот, вот эта борода еще три года назад была рыжая. А сейчас она какого цвета? Стрессом. Не, ну заплатил на самом деле всем. Ну а что? Когда выпустили из Днеровского подвала, так собрал сумку и приехал сюда. Все осталось там. Я приехал 10 июля 2014 года, 11 июля я уже пошел к Борису Альбертовичу и записался на прием и говорю, вот я приехал, ничего нет, умею фактически все, что связано там с логистикой, с тыловым обеспечением. Я же уже тогда в Донецке три месяца поволонтерил, я уже знал, что где покупать, что надо, что не надо, что шить, что не шить. И община выделила мне, вот здесь через дорогу есть маленькая старая синагога, мне там выделили комнату 3 метра на 4, 12 квадратных метров. И вот первый год, первая половина 2014 года и вторая половина 2015 там у нас был волонтерский центр, как раз все вот эти вот процессы создания батальонов с Днепра очень много шло. Вот до Иловайска поток был просто нескончаемый. Люди стояли в, в очередях в военкоматах, офицеры, солдаты, обычные люди, клерки, все шли на восток. И мы как раз собирали деньги со спонсоров, покупали и ну, чем могли комплектовали. Вот батальон Шахтерск, батальон Артемовск, Торнадо, чуть-чуть днепро один все это комплектовалось в той комнате. Потом вот человек, который владелец этого здания, опустил меня сюда на третий этаж. У него тут вот пустовал весь этаж. Он меня пустил на таких условиях, что я три месяца не плачу ему, а потом, если у меня, если я смогу зацепиться, то я тогда как бы ту сумму, которую мы, в общем, ну и как-то у меня пошло, пошло, и футболки стали продаваться. Самое трудное было это Тяжелейший стресс, который я испытывал, а еще труднее, это был стресс моей супруги, которая так страдала и скучала за нашей донецкой квартирой и жизнью. И я просто не мог на это смотреть. У меня просто сердце разлив... разрывалось. Ну и деньги где брать? Ха, приехал сюда, а у тебя ничего нет. А за все надо платить. То, что ты там беженец и переселенец, это только усложняет твою жизнь. Квартиру не снимешь, на работу не берут. То есть полный трэш и фарш. Ну, как-то выжил, выжил. Вот. Как-то выкрутился, с Божьей помощью. Здесь у нас находится волонтерский центр Хунта Ньюа. Ну, и здесь, отсюда, мы продаем футболки. Здесь мы принимаем гостей, здесь мы принимаем бойцов. Вот, постоянно кто-то кто здесь находится. И отсюда идет отправка футболок по всей Украине. Деньги же надо где-то брать. Же пожертвования сейчас небольшие. Заказы от батальона идут постоянно. И все же дорого, война дорогое удовольствие. Поэтому футболки продаются. С каждой футболки 50 гривен идет на закупки. Все начиналось вот с такой футболки. Я эту картинку нашел в интернете. Поехал на и на озерку. Нашел там э, такое предприятие печатник. И этот печатник мне напечатал первые 30 футболок вот с такой картинкой. И я вот такие футболки начал продавать через Facebook. Я их продавал по 150 гривен. И вы знаете, как-то оно пошло, поехало. И прежде чем я напечатал первую партию уже на производстве в Полтаве, я продал 500 футболок таких. Я ездил каждый день их заказывал. Первая партия 30 футболок, которые я забрал с этого печатника. И я их уже к вечеру продал все. В том году, в 16-м, я в декабре считал и писал отчет на Фейсбуке за свои два года деятельности на тот момент было 1600 комплектов формы мультикама и где-то 1200 коробок это и тактические кроссовки и ботинки и берцы за за три года фактически ну вот все вместе это 3000 единиц. Рашитер, поблагодарить от лица первой роты батальона спецназначения Донбасс вас. Меня жена кому-то помогала, собирали деньги, что-то возили, воду, там, одноразовые салфетки, а потом она мне говорит, надо рации купить. Я говорю, Оля, уже май месяц, уже у нас третий, четвертый месяц ДНР, в моем магазине не продавалось ничего, у меня только знакомые мои что-то покупали, все. В общем, попросила меня купить рации, я написал пост в Фейсбуке про эти рации. И вот мы сидим на кухне, был какой-то день, по-моему, воскресенье, и начинает клацать приват 24. Клац, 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 клац. Мы тогда купили вместо четырех раций штук 10 и еще купили прицел, потому что деньги остались. И я звонил старшине этого подразделения, он мне говорил, он мне там список в Вайбере присылал, что надо. И мы вот это все покупали, потом форму начали шить, ну а потом меня на этой форме и ДНРовцы и поймали. Чтобы понять, что такое роль волонтеров, надо дождаться следующего обострения ситуации. И тогда все станет на свои места. Опять люди сядут на свои машины, купят форму, купят ботинки и поедут на восток. Сейчас как бы перемирие, поэтому этого не видно. Но я вам скажу, что мы посылки отправляем каждую неделю. Мы не останавливаемся. Когда замкомбата мне звонит и спрашивает, могу ли я помочь, я всегда говорю могу. А потом уже ищу возможности, ресурсы, спонсоры, Facebook. Потому что вижу в Фейсбуке, как солдаты пишут, что им отказывают. А я считаю, что солдату надо всегда сказать «да». Потому что сказать «нет» — это легко, а сказать «да» — вот это искусство, и еще найти ресурс, чтобы удовлетворить его и, ну и как это сказать, выполнить задачу. Вообще, откуда взялась сама идея комиксов? Когда моему сыну было 14 лет, я его спросил, Кирилл говорю, как ты думаешь, кто у нас герой в Украине? Говорит, папа, я не знаю. Ну, Тарас Шевченко, Леся Украинка и Иван Франко, это понятно. А я ему говорю, а современные герои есть? Говорит, я не знаю. А уже тогда был первый год АТО, уже были первые герои. Вот. И мы тогда решили сделать этот проект, который посвящен современным украинским героям. В комиксе у нас есть четыре персонажа с украинской стороны главных. Это Кий, Щек, Хариф и Либедь. Это позывные. Это все украинцы, которые... У каждого разный статус. Один клерк, второй компьютерщик, третий военный. Ну и девочка специалист по, по специальным заданиям. Она просто у нас там вооружена такими двумя косами. Так что вот комиксы. Это вот такой проект, который... Кстати, в России у нас покупают их. Я не знаю зачем, но мы отправляем. Европа, Америка, ну и в Украине. Бог любит Украину, несмотря на то, что все там коррупционеры, враги, а ничего не могут сделать. Мы должны быть благодарны Донецким и Луганским, что Путин свои технологии использовал только там. И доходясь внутри этих всех событий и видел, как, как эти все технологии реализовываются, у меня волосы шевелились на голове, потому что я даже не думал, что такое может быть. В любой области Украины есть маргинес, который возьмет оружие и будет грабить, убивать своих вчерашних работодателей, соседей или кто там, кому там, у кого занимал деньги и решил не отдавать. Это как было в Донецке. Я понимаю, что Донецк и Луганск это сейчас негатив для любого украинца, но имейте уважение, оставайтесь людьми. Ну, потому что мы не виноваты. Мы никогда не обсуждали ни Союз России, ни вход в состав России. Я 44 года прожил в Донецке, и я даже не слышал таких разговоров ни от кого. Поэтому это, это чисто технология, и для нас это был такой же шок, как и для всех остальных. Из моих знакомых по всем вот этим вот митингам и демонстрациям никто не ходил. Мы привозили людей с России, и они ходили. Ну, потом уже эти бабки начали... Бюджетники их начали туда загонять вот на эти все мероприятия, и они типа это начали поддерживать. А кто там сейчас хорошо живет? Кто контрабасом занимается? Кто обслуживает гуманитарку? Кто обслуживает русских? Я думаю, что никто не выиграл. Ну, Путин, наверное, выиграл. Кадыровцы выиграли. Казаки. Моторола и Гиби проиграли. Украина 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 ну, сказать, уезжайте, но с другой стороны, очень много патриотов там осталось. Думаю, что когда мы постучимся, они откроют нам дверь. Кто-то должен будет изнутри ее толкнуть, чтобы она легче открылась. О чем я мечтаю сейчас? о чем я могу мечтать, чтобы война закончилась. Если война закончится, у нас ресурс, который мы сейчас имеем, он просто, мы его в экономику вложим, и я думаю, что тут будет европейский тигр новый, экономический, Украина. Ни одного дня не пожалел, ни о чем не жалею. Вот если бы такой же сценарий был второй раз, точно так же бы все было.